Сегодня компания «Моспеч» совместно с мастерской каминов Овдина находится у классного актера театра и кино Павла Прилучного. Паш, привет. Мы тебе совместно построили камин. А вы будете задавать вопросы? Да. Или я хотите сам расскажу? У тебя есть такая классная беседка, в которой, в принципе, у тебя уже есть даже камин, да, который совмещен с мангалом. Как ты вообще пришел к тому, чтобы у себя в доме, где ты живешь, построить камин? Смотри, изначальная, история. 4-й мой дом, в котором я живу, шли по градации. И он очень понравился, но в нем не было камина. И я, наверное, месяца 2, а во всех остальных камины были. Я, наверное, месяца 2 просто думал, не стоит, нет смысла его брать, если нет камина. Потому что я так привык к камину. Это огонь, вода и как работают люди, да? Да. На что можно смотреть вечно. И я без камина свою жизнь, в принципе, не понимал, как можно жить в доме и нет камина. И я 2 месяца мы думали, брать его, не брать. И думаю, давай, мы же с супругой подумали, может, биокамин. Взяли биокамин, стоит у нас там сейчас до сих пор. Поработал у нас он 2 дня. Я говорю, нет, это какая-то резиновая женщина. Давай что-то менять. Говорю, это так не работает вообще. Надо делать камин. Начали смотреть, куда его поставить. Он вообще не... то есть дом не приспособлен для того, чтобы сделать его. И я дико рад, что я нашел вашу компанию. Что в действительности вы приехали, сказали, да, сделаем, и сделали. И это было очень быстро, это было профессионально. Для меня, на самом деле, как-то фантастически вообще даже понимание о том, что уже в жилом доме, да, где живут люди, ежечасно происходит, маленький ребенок и все остальное. Для меня вообще было непонятно, как ребята, как вы справитесь вообще, как это возможно. Но на самом деле все происходило настолько быстро, четко и профессионально, что можно сказать, что мы даже не заметили, что у нас были какие-то ребята еще с нами, потому что все было тихо, ребята приходили, все конкретно, то есть сделали, отдохнули, сделали, привезли, поставили, то есть я понимал каждую минуту, чем занят ребят. Во время монтажа камина нам пришлось не только вскрыть стену алмазным буром, это такие достаточно грязные шумные работы. Установили мы дымоход от компании Шидель, это система Перметр, немецкий дымоход. Хотел у тебя спросить, как вообще он вписался-то в дом? Потому что дымоход идет по фасаду, да, и не всем это нравится. Мне очень понравилось, потому что он такой получился в цвет трубы. И он такой достаточно брутально смотрится, нисколечки, как мне кажется, он с дизайном дома никак не... то есть правильно контачит, никак не портит дизайн дома. Да и в принципе я всегда, конечно, за то, чтобы это было безопасно. А все-таки это немецкая компания, и у нее проверено качеством и временем. И понятно, что это одно из самых, наверное, опасных дымоход вещей, насколько я знаю, да? Да, и все работы у нас проводились в присутствии, то есть под авторским надзором, да, представителя Шиделя. Он приезжал неоднократно, то есть с тобой общался, да. Можно топить и не думать о том, что там что-то может случиться, то есть, Здесь я уверен в этой истории, что это безопасно, и это комфортно, и это выглядит очень клево, и нисколечки глаза не мозолят. То есть, Паша, а можно один вопрос? Да. А дымоход под цвет трубы это как? Нет, компания Шидель делает. Он здорово вписался, потому что и дом не светлый. Хотя, возможно, и в светлый дом он нормально вписался. Но здесь, я в смысле имею в виду под трубы, под водосточку, да. Под водосточку, и он гармонирует и с окнами, и со всем. Не знаю, мне вообще глаз не мозолит. Супер. Да. Паш, при растопке камина мы рекомендуем использовать верхний рожек. Верхний рожек – это когда крупные дрова лежат внизу, а сверху все меньше, и сверху уже щепа. В этот момент щепа, когда горит, она именно прогревает дымоход, всю энергию тратит на прогрев дымохода. Если ты будешь разжигать снизу, то дрова начнут дымить, а так как дымоход еще холодный, весь дым пойдет в помещение. Но ты у нас опытный истопник, поэтому я
доверяю тебе первому растопить данный камин. Честно говоря, я этого не знал. Я обычно просто заливал, честно говоря, этой для розжига жидкостью и все. Нет, такую просьбу не использовать, потому что это негативно скажется на дымоходе, и срок службы будет его ограничен. Ясно. Просьба некоторые поления, прям как колодцем, поверни его поперек, да, чтобы воздух лучше проходил. Можно уже. Да? Да, ты опытный, я поэтому. Пошло дело. Тебе так можно сказку какую-нибудь рассказать? Ну что, ребята? Только не полностью, да. За счет этого сейчас прогреется стекло, вот, и оно не будет коптиться. То есть мы увидели, да, сейчас избыточный подпор воздуха, дымоход прогревается. На это потребуется порядка там 5-15 минут. Вот, смотри, работает. Да. Вообще приятно, знаешь, вот так вот, когда люди к камину относятся не так для галочки, чтобы было, да, а именно получают вот это вот такое вот удовольствие не только от эстетики, да, а вообще, то есть вот огонь, он горит, завораживает. И когда клиент это понимает, то есть ты понимаешь, что ты свою работу делаешь не зря. Ну так же, наверное, как и тебе, да? Зимой, ну, конечно. То есть когда Конечно. люди смотрят фильмы, то есть, да, это очень, когда ты даришь людям такое тепло душевное, эмоции. Это очень похожие на самом деле профессии, ваша и моя. Мы все дарим эмоции. По идее, то он не выпрыгнет сюда. Даже если выпрыгнет, то ничего. Нет, если будешь использовать лиственные породы деревьев, то есть хвои не будет, потому что в хвое присутствуют смоляные карманы, и при нагреве, то есть смола расширяется, она стреляет. Соответственно, от этого и стекло грязное, и может что-то выскакивать. Ну, вот. Это больше, вот это, знаешь, защита это от излучения в инфракрасном диапазоне, чтобы дерево, то есть, не рассыхалось, проблем не было. В общем, ребята, большое вам спасибо за вот это вот чудо. В действительности это, для меня это чудо, потому что в готовом доме поставить, в жилом готовом доме, где проживают люди, поставить камин, мне кажется, все-таки это очень больших трудозатрат стоит. Поэтому спасибо огромное. Было очень приятно с вами поработать. Взаимно. Спасибо. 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 Ну и тебе тоже. Вот, было круто.